Храп – это сигнал опасности. Ученые бьют тревогу. Храп может быть симптомом апноэ, серьезного нарушения, которое угрожает сердцу и мозгу. Во время апноэ дыхание останавливается на 10-30 секунд, снижая уровень кислорода в крови. Это повышает риск гипертонии, инфаркта и инсульта. Храп с паузами, усталость днем, головные боли – повод бежать к врачу. Лечение апноэ, например, СИПАП-терапия, улучшает сон и снижает риск. Не игнорируйте храп, проверьте и защитите здоровье. Хотите больше советов, как заботиться о себе? Подписывайтесь.